Легкий способ бросить курить. Не давай табачным компаниям набивать себе карманы. Бросай курить, бросай. Жми на ссылку в описании. Вот это просто шандец. Что за ветер здесь? Все он в этих пуховиках. О, салам. Короче, пока меня не сбили сегодня. Опа. Это моя тема упала. Здесь вот флаг украинский. Можно заметить. Кусочек Украины в Америке. Вон, блядь, где? Red Sox вон. Местная бейсбольная команда. I think I can just go. Okay. Бостон, да не, он на самом деле очень маленький. Если знаете город Казань, ну, наверное, как Казань, наверное. Да, как Казань. Же меньше Казани он. Идем в Балоко кушать фастфуд. Такой на работе. То есть все есть. Как там питаюсь? Но что-то в последнее время не очень. Блин, без понятия вообще. Hi. Can I get teriyaki, please? Teriyaki, with a small one. Small burrito? Small burrito, yeah. Do you want a flour or wheat roll? Can I try the second one? Yep. And do you want any meat in it? I'm sorry? Any meat? Yes, it's let me see. Can I try? Oh yeah, turkey. Like, do you have turkey or chicken? Chicken, yeah, we have chicken, steak, pork. I'll take chicken. Okay. Yeah, I'll take chicken, then brown Brown meat. rice? Yeah, brown rice. Yeah. Yeah? What else? They have the sauce inside. Yeah, it comes with broccoli, carrots, onions, brown rice, and teriyaki sauce. And then the chicken. Can I take teriyaki sauce, please? Yeah, do you want it in it, right? Yeah, in it. Okay. Yeah, would be great. 6-1. Anything else? Or? No, Okay. and outside. Medium summer chicken. Thank you. Да, американская шаурма, ты прав. Короче, такая. Салам всем. Вот. Сейчас мне будут мутить. Вот, будут мутить, в общем. Сейчас пока ждем. Такой, как кафешка. Всегда приходят ребята с одного этого университета, играют на этом, на гитаре, на пианино иногда играют. От души. Сейчас мне сделают, надо будет бежать кушать. У вас что, как дела, народ? Я all set? Yeah, to go, please. Thanks. Yeah, guys, то есть можно здесь много чего делать на самом деле. Вот, допустим, сейчас на улице это просто жесть происходит. Было, наверное, 15, наверное, мне кажется. Ну, где, наверное, 10, наверное.
Плюс ветер еще дает такой позитивчик на весь вечер. Вот так вот красиво тут. По-бичевски. Чисто в моем варианте. Вот. Очень интересно, я знаю, смотреть меня. От души. Андрей, ты чё, куда пропал, блядь? Уже с тобой 3 месяца, наверное, не виделись. Алло. Снова украинский. Украина вперед называется. Так, может ты как-нибудь... Слушай, я показывал 5 раз, отвечаю. За мой перископ 5 раз показывал Гару. Так что, я не знаю, уже устал показывать. Андрей, блядь, ты чё пропал-то? Не, канал нет на ютубе. Закончим на Мазерате сегодня мою трансляцию.